Ну и всем привет, а с вами снова я, Блок Тайм. И сегодня у нас вторая серия такого замечательного выживания. Майнкрафт Bedrock Edition. Естественно, мы играем через Геймплей. Уже это в прошлой серии говорим. Чё вы на меня накапываетесь, люди? YouTube, если что, не кидай авторские права. Пожалуйста. Ребята, отметьте в комментариях, кто помнит все эти легенды, которые будут сегодня в видео играть. Да. Там некоторые не легенды, конечно, выиграем. Потому если для кого как посмотреть, наверное. YouTube, я хоть на колени. Нет. Погоди, ребят. Я сейчас видосик на паузу. Блин. Сейчас я даже видосик на паузу поставлю. Так, ребят, все, я вернулся! Так. Ребят, кто знает вот этот пунктик, который у меня на фоне там идет? Ставьте лайк. Да. О! Нет! О, no! No, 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 no. Ребят, но мне сейчас придется сейчас просто не хочу умирать. Верни, мою врум, я гоню на вагонетке, как на Порше, врум-врум, я из края, но мы в аду. Мое сердце из Bedrock'а, я вижу лишь пустоту. Ну? А, да, все. Все, теперь. Меня два, еще два, еще немного, я точно сойду с ума. Меня два, меня три. А, ну кстати, вебку можно вот сюда, в принципе. А. Запись зависла? Нет! Запись не зависла вообще от капельки. Подождайте. Подождите. Вебку вот сюда. Можно брать? Могу. Ой, не, ребята, вы упали. Как вас поставить тут нахуй? О, вот, класс. Вот, все. Короче, пофиг, пусть вебка там будет. Так, у меня, по-моему, код, да? Да. Все, теперь мы заходим в вебку. Да не-не-не-не-не. Мне нафиг не нужна ваша погода. Мне нужно время. Да. А курсор... А, вот, пропал. Класс. Так. Прикол, чекайте. Я через геймпад центром управляю. Охренеть. Сейчас, ребят, погодите. Чуть-чуть тут проводом добавить. Класс.
Так, опцион. Настройки. Корова! Корова! Охренеть! Охренеть, что-то подвисает. Неужели из-за записи? Я в полных шоках. Почему так подзависает? Не та кнопка, блядь. Блядь, не та кнопка. Бля. Крипер, блядь! А я не знаю, поставил точку дома. Блядь, крипер! Короче, надо быстро включать. Вот. А, не, вот. Я уже половину забыл, потому что я очень давно это снимал. Я уже подзабыл, я в Майнкрафт до этого не играл. Я уже забыл половину управления. Так, по-любому. Тот самый 19-й год, пацанчики. Кстати, ребят, я обещал встать на колени перед ютубом, чтобы он не бахнул. Ой, ютуб, ты мой, помилуй меня. Не кидай авторские права на это видео. Не бай. Да. Я это говорил. Что ты хочешь? Ой, овца! А, ребят, вы не думайте, я собака свою позарю. Хотя, наверное, тебе считать эбизмом. Не, я не знаю, короче. Бля, а чё так зависает? Не, если это из-за музыки, будет жалко. Сколько снимаю? 8 минут. Я сегодня видео планирую, в принципе, не делал. Кнопка! Иди нахуй. Бля. Ну, наверное, из-за таких лагов нафиг. Бля, невозможно, бля. Не, невозможно вообще. От слова совсем невозможно играть с такими лагами. А, ребят, напишите, пожалуйста, еще в комментариях. Возможно будет, короче, если я экран телефона выведу на телевизор, начну запись, а на телевизоре включу веб-камеру. Где она нахуй? Хотя можно было какие-то... Вы напишите в комментариях название этого мультика, я вам говорит, не напишите название мультика в комментариях, бля, и, бля, в конце видео говорит название видео. Ой, название видео говорю, название мультика. Все будет. Да, вот бы у меня была бы такая
Спасибо за ванильного подписчика, друзья. Да. Ребят, подпишитесь, пожалуйста. Над видео очень стараюсь. Честно. Пытаюсь шутить. Вот как-нибудь. Шутки у меня не удаются, я знаю. Не знаю, вот для меня мои шутки смешные. Для вас я тоже знаю. Знаете, я тот блогер, который играет не ради удовольствия подписчиков, ну ради удовольствия, для вашего удовольствия и для своего удовольствия. То есть я как Мармок играю. То есть кто играет там с Джоханом или с Аркашей. 19-й. Пацаны, кто помнит 19-й год, именно песни 19-го года, ставьте лайк, пишите комментарий или подписывайтесь. Тут уже сами выбираете. Ничего нельзя, ничего выбрать нельзя. Кстати, ребят, напишите в комментариях, может мне так вот так с полностью опущенной челкой? Или как у меня было? Или вообще либо вот так можно снимать. Напиши в комментариях. Надо, кстати, не забудьте мне еще в комментариях написать, чтобы я поставил скид. Откуда у меня 31 картошка? Не знаю, хватит мне такого или нет. Мне похуй. Я закликаю этот крестик, мать вашу! Иди кушать! А, ладно. Кто смотрел Metal Family, ставьте лайк. Я только что понял, что меня, может, не слышно будет на видео. Но я надеюсь, будет слышно. Сейчас, ребят, погодите, попить. Блять, я чувствую, как на стриме. Да, я даже не пофиг, я даже комментировать не буду, мне пофиг, что вы там в комментариях писать. Не вырезай! Ты говно, ютубер, блокировать не умеешь! Я знаете, что скажу? Пошли такие люди, которые будут это говорить. Кстати, знаете, что я еще хочу пойти на шутки свой дом. Ну, знаете что? Кстати, ребята, я же говорил в прошлой серии, что я вот эти... Что я вот эту ню сделаю вот здесь. Я сделал. Кстати, надо time set day прописать быстренько. Блядь. О, успел. Но для первого времени вот такой номер, мне кажется, вообще и не будет. Как так, вас уже трое. Двое на коленях, а другая пишет номер. Выключаю музыку, стоп. Ой, они еще качают головой. Еду на раре, я буду... Кто узнал Биска, составьте лайк. Ехо!
У меня будет 0 лайков почему-то. Я прям уверен, что у меня будет 0 лайков над этим видео. Потому что все будут в комментариях. Фу, выпрашиваешь лайки. Фу. А еще знаете, какие люди будут? Такие люди, которые будут писать: фу, сам же себя провоцируешь. Да вот это говорить: фу. Я прям уверен. Ну так, почему на нас 100% выписало? Не, конечно, будут такие лайки. Бля, у меня привычка. Да. Они моргают! Бля, что они, блядь? Пацаны, как думаете, может мне Панаме видео вести? Ну давай, следующее видео отвечаю будет в Панаме. Не будет в Панаме, можете дизлайк поставить, не похуй. А дерево мне так и надо. А верстак у меня есть? Верстак с... Юлия. Твой французский поцелуй, ты Песня целуй 90-х. твои губы, как цветы с ароматами весны. Твой французский поцелуй, ты целуй меня, целуй. Ведь когда были вдвоем, мне казалось, я влюблен. Скажи, ну как ты там, ну как твои дела? Давно не слышали, давно не видели. Вылезу с этой Твоя хуйни. другая 16 минут уже за снимаю. океанами, а я смотрю, как здесь все Мне кажется, за эти 16 минут человек может в Майнкрафт ходят. пойти. Ну да, какой спидранер нафиг, мать вашу. Соседи нам стучали, Да. Надеюсь, мне такого количества дерева хватит. каждую ночь Бля, с это тобой. смешно. Сладкий вкус твоих губ останется за мной. Твой французский поцелуй, ты целуй меня, целуй. Тут спаренки! Губы, как цветы с ароматами весны. Твой французский Чё мне страшно как-то стало, ребят. Играть. ведь когда были вдвоем, мне казалось, Ладно, ты ребят. влюблен. Всем спасибо. Всем пока.